очередное видео по обслуживанию BMW 5 GT F07 кузов. Сегодня коротко, информативно расскажем вам по замене масла автомобиля. В общем, смотрите, что у нас получится. Так, ну что, приступим к замене масла. Вот, заехали мы в гараж. Вот, такой ключик нам понадобится для откручивания масляного фильтра. В принципе, в любом магазине он продается. Вот, ну, соответственно, здесь вставка. Будем откручивать это дело. Снимаем накладочку на двигатель нашу. Вот, откроем сейчас крышечку. Ну, в принципе, смотрите, будем дальше все показывать. Так, ну что, сейчас будем доставать старый фильтр. Подложили мы тряпочку, да, чтобы при доставании старого немножко будет капать, чтобы мы тут сильно не накапали, так скажем. Вот такой фильтр мы купили. Проставочка здесь идет. Вот такой фирмы, в принципе, уже не первый раз его покупаем. Довольно-таки неплохо себя ведет. Пошел процесс откручивать. Да, откручиваем. Соответственно, в фильтре смотрите, чтобы у вас была резиночка верхняя, соответственно, уплотнительное колечко под сливную пробку алюминиевое. Надо будет его тоже заменить. Ну что, потихонечку откручиваем. В принципе, ничего хитрого, ничего сложного. Обычным ключом, который продается в обычном магазине. Крышечку, да, тоже приоткрыли. Огонь не создавался при сливе. Так, наше дело пошло потихоньку. Так, нашу берем. Нормально, уже может рукой пойдет. В принципе, да, чуть-чуть, в принципе, главное сорвать. Потом она все идет неплохо и рукой. Ай-яй-яй-яй-яй. Вот видите, такая беда получается. Парнишка в модной кепке, зуб потертый золотой. Парнишка ведь простой и вовсе не красавец я. А мне навстречу все девчонки улыбаются. И если кто-нибудь из них попросит прокатить, я прокачу ее, пусть даже мне не по пути. Ведь я парнишка с виду из себя, хоть и простой, но отказать я не могу девчонке ни одной. Ведь для того и нужен бумер, он всегда со мной. Ведь для того и нужен... Старый фильтр разбираем. Там такая пластиковая вставка, она, в принципе, должна просто доставаться со старого фильтра. Потихонечку его выдавливаем, чтобы ничего не сломать. В принципе, тоже тут ничего там прям хитрого нету. Вот она у нас, в принципе, так выглядит. Но там просто вставлено. Вот, посмотри, какой стороной сразу, чтобы надпись была с этой, да. Ну, вот, в принципе, такой же мы в прошлый раз убрали. Вот он 1.1. И в этот сейчас мы обратно вставим. Ну, бросай это. Ставим нафиг. Я полежу пока. Ну, в принципе, вот так вот это дело вставляется. Потом промажем маслицем фильтр. Сейчас будем сливать. Смотрите. Так, ну, находимся мы под машиной уже. Вот у нас сливная пробка наша. Соответственно, сейчас мы выкрутим. Старое маслице сольем. И поменяем нашу медную шайбочку. Ну и, соответственно, не надо сильно переусердствовать с затяжкой, дабы не свернуть резьбу в этой пробочке. Потому что потом придется ехать на СТО, насверливать новую резьбу, ставить новую пробку. Соответственно, этого геморроя никто не хочет. Поэтому сильно переусердствовать нельзя, но и не дотягивать тоже не надо. Смотрите. Так, ну что, немножко сорвали мы ее, даже начала сочиться. Сейчас будем это дело потихонечку. Чуть-чуть. Откручивать. Оп. И все, и сливаем. Ну что, потихонечку начинаем обслуживать наш масляный фильтр. Соответственно, одна резиночка в комплекте шла. И шла еще резиночка. Есть маленькая, да? Да. Маленькая резиночка, которая у нас одевается вот сюда. В принципе, вы, наверное, видите. Сейчас мы будем снимать, ставить новые резиночки. Ну, соответственно, наша шайбочка, которую мы под сливную крышечку потом оденем. А старую шайбочку мы убираем. Новую сразу ставим. Ну, нежелательно, конечно, накручивать на старую, потому что она расплющивается. Ну, ничего хорошего потом из этого не получится. Будет только протекать маслица под сливной крышки. Соответственно, сейчас пытаемся снять старую резиночку. Одеваем новую резиночку. Вот они лежат. Новую большую резиночку. Ну, в принципе, смотрите. Вот помудовцы сняли эту маленькую резиночку. Соответственно, смазали ее маслицем, да, обязательно, чтобы она там сухая не стояла. Ставим новую. Такая довольно-таки жесткая. В принципе, стала на свое место. И, соответственно, есть у нас еще большая. Давайте. Ну и большая резиночка, ну, она уже устанавливается на сам стакан, чтобы под стакана не текло. Соответственно, старую мы уже сняли. Новую, опять же, обмазали маслицем. И одевается она на сам стаканчик наш.
Вот, в принципе, наверное, в самом конец надо залазить, да? Ну, почти, так скажем. Вот, дабы плотно сидел стакан, из-под него маслица не текло. Вот. В принципе, смотрите, дальше будем ставить обратно наш фильтр. Соответственно, некоторые говорят, что необходимо весь фильтр еще маслом новым обмазывать. Вот. Ну, многие говорят, что не надо это делать. Соответственно, Там убрали, почистили. да, там оттуда старое маслице мы убрали по возможности, по максимуму. Ставим новый фильтр. В принципе, ничего хитрого, ничего сложного. Каждый сможет абсолютно сам это сделать. В принципе, все. Фильтр встал на свое место. Соответственно, дальше накручивается крышка. Все. Потом мы закручиваем сливную пробку нашу. Заливаем чистое масло и все. Ну, смотрите, все стекло. Вот наша сливная пробочка с новой гаечкой, точнее прокладочкой. Сейчас мы это дело обратно закручиваем, потихонечку, аккуратненько по резьбе. Вот, ну и потом это дело поджимаем все. Ну, соответственно, опять же, как говорил, главное не переборщить силой зажатия. Ну, дальше ключом подтянем, в принципе, смотрите. Что, купили мы такое масло, уже, в принципе, не первый раз его покупаем. 5В30. Нам около 7 литров надо. Ну, соответственно, купили мы 2 4-литровые баклажки. Что, в принципе, масло, в принципе, простое. Самое главное, чтобы был допуск BMW-шный. Здесь он присутствует, Long Life 4. Да, ну и, соответственно, масло вроде как покупали в проверенных местах, должно быть нормально. Ну, соответственно, заливаем. Смотрите, делается небольшую приспособу, чтобы удобнее было заливать небольшую речку. Ну и, соответственно, заливаем наше маслице. Как-то так. Заливается около 7 литров, по-моему, нам нужно масло. Дизельных 3-литровый бензин. Первая баклажечка зашла. Сейчас вторая. Масло залили, крышку закрутили. Сейчас ставим защитную накладочку. Отъедем куда-нибудь в ровное место. Проверим уровень. Ну, соответственно, если надо будет, подольем. Ну что, завели мы. Сейчас посмотрим, не течет ли масло с нашей пробочки заливной. Пока вроде все нормально. Главное, чтобы ничего не сочилось. Ну, вот, наверное, и все, что мы хотели вам рассказать по замене масла. Соответственно, сейчас поставим машину на ровную поверхность. Посмотрим уровень. Ну, если надо будет, что-то дольем. В принципе, ничего сложного. Смотрите мои другие видео по обслуживанию BMW. Всего доброго. Пока-пока.